Друзья, всем привет! Только вчера делал видеоролик, который касался того, почему нет обновления HyperOS 3, и вуаля, сегодня компания Xiaomi начала рассылку на смартфоны 15T, но для тестеров, и на 15T Pro, что примечательно, вышла публичная рассылка. И удалось вытащить стоковые приложения, которые мы с вами сегодня будем устанавливать на HyperOS 2 Global. Так что присаживайтесь поудобнее, и мы с вами начинаем. Наверное, многие сразу из вас подумали: о, если там новая прошивка вышла, это означает, что, соответственно, мы с вами сможем установить новую системную оболочку, ну или же там старый MIUI Launcher, как его еще называют в комментариях. Но, к сожалению, как оказалось, что версия системной оболочки там далеко не нова, и по сравнению с теми, которые мы публиковали, она является даже таки очень старой. Так что, если вы хотите установить самую актуальную версию системной оболочки, ну и, соответственно, Poco Launcher, если вы владелец Poco смартфона, то эти ссылки будут вас ожидать в описании под этим видеороликом. Что в целом можно сегодня установить на свое устройство? Ну, кстати, список довольно-таки интересный. Ну и давайте с вами начнем. Первое с приложения «Проводник». Казалось бы, приложение, которое выполняет лишь только техническую роль, через которое мы с вами, кстати, должны устанавливать стоковые приложения, потому что еще не все как бы запомнили этот момент, ну или вообще в принципе знают, что установка стоковых приложений на HyperOS 2 Global только через проводник. И получается, как бы это приложение, ну, не столько бы, знаете, несет под собой кучу, там, гору изменений, там лишь только оптимизация, фиксы, ну и тому подобное. Но вот что мне понравилось, как разработчики немного поменяли иконки в разделе «Обзор». И то есть сейчас вы могли заметить, что я раскрыл весь этот список, в котором у нас там изображение, музыка, но это как бы все было до этого. Но то, что они немножечко освежили иконки, ну, в целом, прикольно, почему бы и нет. Соответственно, чем больше вы каким-то приложением пользуетесь, тем оно тут будет чаще у вас появляться. Пользуетесь чаще Телеграмом, пожалуйста, будет Телеграм. Пользуетесь диктофоном, соответственно, диктофоном. Так-то в целом и в общем больше тут ничего нового у нас не добавляется. Возможно, кто-то еще также ожидал, что появится у нас возможность отключения рекламы в этом приложении, но там есть немножечко другой лайфхак через отзыв согласия. Но опять же, если вы там используете отключение MSA и Daemon, то в целом у вас реклама не должна проявляться в этом приложении. Ну а мы с вами следуем дальше. Что еще разработчики у нас с вами обновляют? Конечно, это новое приложение «Галерея». Сейчас давайте мы эту галерею откроем и посмотрим, что тут у нас за такая версия. 4.3.0.23 Global. Хотел бы еще также напомнить, что все сегодняшние приложения, конечно же, для глобальной прошивки, и они с полной локализацией. Что у нас добавляется в новой версии приложения «Галерея»? Во-первых, если раньше у нас просто была такая история, как «закреплено», то сейчас у нас добавляется такой ползуночек, как сортировка. Смотрите, там по режиму просмотра можно все эти сортировки выполнять, можем по фильтру, сортировка по дате и по дате добавления. Если выбираем режим просмотра, это может быть компактный или группировка по дате. Если же мы с вами хотим выбрать фильтр, то, соответственно, это все объекты, а также камера. То есть удобную сортировку разработчики нам сюда для глобальной прошивки завозят. Если же мы с вами зайдем, допустим, в настройки, тут мы ничего нового с вами не найдем, все здесь остается по-старому. Плюс в разделе, который у нас второй, ну если мы делаем с вами соответствующий свайп, появляются закрепленные альбомы. Это также новая фишка, которая появляется с недавнего времени. Ну а все остальное, там творчество, еще там последние удаленные портреты и прочее, это все было, на этом я отдельно останавливаться не буду. Плюс еще хотел бы отдельно остановиться на такой истории, как дополнение к галерее, это у нас редактор медиа. И да, я думал, что в новой HyperOS 3 версия будет поновее, но оказалось, что разработчики почему-то решили избрать тактику более старой версии. Но, как говорится, это уже совсем другая история. Также, если вы захотите установить себе новый редактор медиа, в описании будет ссылка на эту версию. В целом, как вы можете заметить, меняется у нас с вами визуальный вид всех функций, которые тут у нас с вами присутствуют. Соответственно, добавляются
добавляются у нас с вами и новые рамки для фотографий, но это как бы больше еще к приложению камеры относится, и до которого мы также с вами дойдем. Плюс также есть еще один такой моментик, когда вы через камеру восстанавливаете рамку, делаете фотографию и тут же в камере ее открываете, водяной знак у вас сохраняться не будет. Если вы хотите поставить себе какой-то более кастомный водяной знак, как вот эти вот добавленные, вам необходимо именно сюда в редактор медиа зайти и через него всю эту историю выполнить. Ну а так в целом для тех, кто занимается там, мобильной фотографией, там, видеосъемкой, кто занимается редактированием медиафайлов на смартфоне, для вас это будет очень удобная история. Мы с вами двигаем далее. Что же еще разработчики нам обновляют? Я не стал публиковать там еще другие приложухи по типу калькулятор, там часы и прочее. Я опубликовал дополнительно приложение «Погода». Получается, что тут в целом у нас из нового? И да, важно понимать, что это не то приложение с приставкой HD, которое любят некоторые каналы опубликовать, а потом писать, что ой, вы там откатите это обновление, ну и тому подобное. Вообще версия HD, она больше для планшетов, и потому если вы ставите версию HD на свое устройство, то имейте в виду, что, допустим, обычные версии для смартфона вы потом поверх установить не сможете, потому внимательно следите за тем, что вы устанавливаете. В этой же версии что у нас с вами меняется? Добавляется некоторое размытие вот для этих элементов. И да, вы мне можете сказать, вау, вот эта технология, там, или вот это вот It's Revolution Johnny, все эти мемы вы можете сейчас сразу вспомнить. Но опять же, друзья, мы отталкиваемся от того, что есть на сегодняшний день, и то, что разработчики нам с вами рассылают, и то, что мы с вами можем установить. Плюс я еще также заметил, что у нас могут налегать вот эти вот облака, накладываться поверх на цифру с температурой. В прошлых версиях погоды я это не замечал, или же просто я на это не обращал внимания. Ну а так в целом приложуха погоды стала куда более стабильная, все работает замечательно. Вы тут, как обычно, можете выставлять всевозможные настройки. В общем, одним словом, очень удобная приложуха. Мы с вами двигаем далее. Приложение «Безопасность». Также глобальная версия, никакая не китайщина. Давайте я вам сейчас в настройках покажу, что это у нас версия 11.7.5, и соответственно там от 25 октября. Опять же, я у себя в Телеграме прописал, что тут добавляются улучшенные алгоритмы для управления автономностью. И отчасти это да. Некоторые люди, скажем так, шепнули, что все вот последующие версии безопасности, которые будут выходить, они будут подстроены таким образом, что немного они будут положительно влиять на автономность вашего устройства. И да, допустим, вы на поверхности не сможете увидеть такие там опции по типу как тумблерочек увеличить автономность. Или же там условно подключать все, чтобы у вас автономность была прям замечательная. Нет, просто разработчики улучшают внутренние механизмы работы этого приложения, а также взаимодействия с системой, где-то что-то самостоятельно подстраивая под стиль вашего использования. По всему остальному, к сожалению, ничего нового разработчики не добавляют. Вообще, кстати, будет интересно потестировать вот эту историю под названием «Защита при зарядке», потому что многие жалуются вот именно на этот раздел. Что когда вы выставляете условно заряжать там до 80%, у вас аппарат все равно дальше заряжается до 100%. И как бы это было одним из таких багов HyperOS 2. Посмотрим, что же будет в этих новых версиях. И последнее, о чем я забыл упомянуть, это новое приложение «Камера». 6.2.500.3. Да, вы мне в комментариях можете сейчас написать, что есть и версия 6.3. Но она только для Xiaomi 17 и на наши, уже мягко говоря, устаревшие смартфоны в кавычках, по сравнению с Xiaomi 17, эта версия камеры пока что не подходит. Из такого кардинального по этой версии это редизайн, в целом интуитивно понятно стало, что, куда, зачем. По настройкам также есть небольшой такой редизайн, тут вы можете условно выполнять любые настройки на ваш вкус, и параметры отображения для фотографий, и тому подобное, там AI рекомендации и прочее. По водяным знакам также хочу вам напомнить, что сейчас их можно гибко настроить под себя. То есть либо текст там где-то будет посередине, либо вообще вверху будет, либо внизу. Плюс размер содержания, пользовательский текст. Вы можете настраивать, одним словом, все очень круто сделано. Но, как я вам ранее рассказывал, когда про галерею упоминал, что когда вы выполняете фотку, то этот водяной знак может не сохраняться. И да, к сожалению, возможно, это проблема именно взаимодействия новой камеры с HyperOS 2 Global.
Что же, друзья, вот такие приложухи у нас получились на сегодняшний день. Хотелось бы куда побольше, хотелось, наверное, еще динамический островок сразу же получить. Хотелось бы, наверное, еще, знаете, там все и сразу. Но, как вы понимаете, такого не бывает и придется дожидаться оригинальной HyperOS 3, когда она придет на наши с вами смартфоны. Ну а если о чем-то забыл упомянуть или остались какие-то вопросы, смело пишите об этом в комментарии, там мы с вами и пообщаемся. Ну а на этом у меня на сегодня все. Спасибо за внимание и до новых встреч.